Ну, трансляция там уже. Все, я понял. Все, я понял, да. Так, сейчас мы находимся на банковой, которая запар... Да, вот мне коллега подсказывает, банковая 57, вот забаррикадированная милиция. Вот тут. так. Так, что происходит? Сделали шаг вперед. Две шаренги, две-три шаренги построились. О, ну этот человек вам точно посмотрит, да? Ну вы знаете, я журналист, у нас прямая да. трансляция, идет. я вот хочу у вас узнать. С прямой? Нет, с прямой туда. Ну вот вы, вы как активисты, которые выступаете за евроинтеграцию, да? Ну я так понимаю, что я просто. Поскольку я в Киеве, я хочу знать и увидеть своими глазами, что вообще происходит на самом деле, чтобы не ориентироваться только на журналистов. Так, журналисты. так, да, да, да. Вот. И что вы видите, что вы можете сказать вот о том, что происходит. Прям здесь? Да, вот прямо здесь. А, это у вас и, трансляция, или в КПИ, КПИ вот этого? А, а, это не, КПИ нет, это не наше, это новости Украины from UA. Ага. Ну, через такой гаджет. Тоже, он... тоже через Ustream, да? Да. Ясно. Угу. Не, я просто живу в Европе и приехал сюда не так А дома, где в живете? В Польше. Хорошо. Рас... Не, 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 я украинец. Э, ну я я понимаю, <laughs> да, но дело не вот вы есть такое в Польше, такое вот, когда демонстрации какие-то происходит? Вот милиция стягивает? Это было на демонстрации? Ну, скажем так. Выступал за европейские цены? Буквально недавно был День неподлегности 11-го ноября. Может, и на украинском сегодня? Русский мой. Давайте Просто название праздников, наверное, проще вспоминать. по-разному, по-разному бывает. Бывает и стягивают определенные, определенные объемы, да, милиции, да. Бывают разные люди, да, выходят. Поэтому. По-разному бывает, То есть, mm -hmm. э, может быть, у них какая-то есть информация, которая, <laughs> которая, скажем так, э, позволяет им опасаться и блокировать. Э... Ясно. А вы были под Кабмином? Ой, я только что просто с Арсенальной спустился, Ясно. и да, я видел, э, что там под камином там конечно побольше <laughs>, побольше милиции, милиции побольше. да ну а, а как вам те демонстранты там, больше, там ничего не ну а, демонстранты специфические как их у нас они, называют ну, да, вот, вот, быками тетушками если если вы сказали позитивно прореагировали на то, что вы свободны, ведь да, то есть, в принципе, людей э, таких вот специфические. Э... А что вы имеете в виду, извините, а свободы ведь это Вот, ну, я э, на прическу вашу правда. А, это да нет, ну, это абсолютно никакого не имеет значения, мне так удобно. А, Те ребята хм, тоже обратили смотри, внимание на прическу, но да. в негативном смысле сказали, Давно? что вот, нам надо сменить, но... Uh, ну, видно, они так воспитаны, что Что, они правда? Серьезно, Интересно. Да. Ну, они, у них воспитание просто, ну, где-то в пивбаре воспитывали этих ребят. Ну, так вот, uh, что вы думаете по поводу этих этой ситуации? Uh, да, может ли по быть повторение 2004 -го года? Ситуация в каждом случае, она разная. И да, действительно но... приходят ради интереса, кто-то приходит для mm -hmm. того, чтобы потусоваться, там, кстати, чай раздается бесплатно. Ну вот, да. Я, я а думаю, что да. Я тоже свой раздал. Ну правильно, надо вклад свой внести. Ну, вот, сам. Люди такие, ну а как по настроению людей, что что чувствуете? Есть и те, кого там... настроение абсолютно разное. Разные То есть люди. люди. А, да, кстати, я когда выходил из метро Арсенальная, очень интересный момент а, случился, когда я выхожу просто, а, а, <coughs> И я вижу толпа людей возле парнете, там, ну, такой да. киоск в порнете, Просто неимоверная толпа людей, ну, относительно неимоверная, человек 50-80, да. может быть, и а, ждали денег, требовали их срочно. <свист> я спросил у ребят, ребята, откуда вы, <свист> с какой партии. Вот. Ну, они назвали одну из партий. <свист> не ну, скажите, <свист> <как правило? свист> скажите, скажите. Да-да-да, вы правы. Про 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 властную региона. Давайте ну, будем вот, говорить открыто. Э -э я не уверен до конца. Два человека сказали, что они избьют. Большинство говорили, что из регионов. Ну, я пошел так, дальше. Так. Ну, вы <laughs> вот. то есть вы то есть пришли просто посмотреть, что происходит. Вы там как бы а, не, не а, один из активистов. А, да, да, у меня а, у меня брат а, живет а, далеко тоже за пределами Украины. И не только брат, а, есть и много друзей, которые живут, да, и спросили, что там у вас происходит, да, и я думаю, ну к пяти часам точно, наверное. Uh, можно будет посмотреть что тут что так. тут происходит поэтому я вышел собственно и прогуляться и ну тут... вопрос <свист> э, последний вот <свист> что <свист> об украинцах думают поляки как они относятся к тому что вот э, мы там то подписываем то хотим подписать то приостанавливаем то вот про обычные люди вот народы такие вот как люди вот гуляют как ну, там обычный народ? вот смотри э Поляки же бывают разные, да, есть поляки да. политики, есть поляки, э, с которыми там. Я знаю, что я тоже там пожил да. в Варшаве, я знаю, ну, что есть поляки не, есть, не особо да. любят русских и украинцев. Ну, так как мне показалось. Разные. Есть поляки, разные есть, есть. я даже встречал поляков, которые учат русский язык и, и очень его любят. Но э, по-разному относятся. Э, но я не думаю, что кто-то относится с очень большим негативом да. к Украине. К Украине не относится с большим негативом. В основном, основном как-то вот моральная поддержка Ясно. во многом ощущается. Ну вот сейчас в эти дни разговоры есть, да, об украинцах? Или больше не стало таких разговоров на улицах? Не да замечаю. не только на улицах, а, в принципе, и, а, есть и есть желание. Больше стало, да, разговоров? Есть, есть желание, да, чтобы украинцы как-то больше все-таки стремились к Европе. А, но... Опять-таки есть разные, разные поляки, разные, разные разговоры. На улицах это один разговор в, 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 в Ролан, университетах, ясно. да, собственно, это другой разговор, и третий разговор это на каком-то более высоком уровне. Ясно.